была еврейского. Вот в принципе, это очень близко. Вот. Ну, у меня тема заявленная была э -э, личностный рост, но в, э -э, в, раздатке везде написали управление вниманием. А поскольку, я так понимаю, к концу мероприятия уже внимание практически ноль, ну то вот, это очень своевременная тема управления вниманием. Я там тоже что-то себе набрасывал, на самом деле нечего там подсматривать. Внимание, на мой взгляд, это вообще основное, что дает возможность нам двигаться либо вперед, либо назад. У любого, у любого внимания, да, есть много граней. Можно быть внимательным к себе, можно быть внимательным к своему окружению, можно быть внимательным к тому, что происходит в мире вокруг. В зависимости от того, насколько вы умеете э, управлять своим вниманием, настолько вы, наверное, можете быть либо успешными, либо неуспешными. Э, кто вообще считает, что внимание это что-то тяжелое, сложное, там, это надо вот как-то там, я не знаю, за ним следить, что-то из него там, извлекать, ну, как-то напрягаться по поводу внимания. Ну, напр внимание, у кого-то вызывает это какое-то напряжение вообще, хоть какое минимальное какое-то. Нет, мы стесняемся руки поднимать. Ребята, да, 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 да. вот одна рука, две руки класс. Все остальные все в порядке. На самом деле внимание, э, внимание очень интересная вещь. Чем больше мы умеем управлять своим вниманием, тем в большем количестве э, ситуаций мы можем быть больше расслаблены. Э, у нас есть внимание, которое мы, э, я повторюсь, обращаем по поводу себя. То есть как мы выглядим, как мы говорим. В какие моменты нам удобнее работать, а в какие моменты нам удобнее отдыхать. Кому, например, легче учиться по утрам, а вечером заниматься просто какой-то более активной деятельностью. Есть такое, кому утром легче. Да? А кому легче вечером, наоборот, учиться утром. Вот. Это важная информация, потому что чем внимательнее вы будете относиться вот к этим вещам, тем легче вам будет, например, выстраивать свой рабочий день или свой досуг. Потому что, когда мы кого-то тянем утром на какие-то активные развлекухи, а этому человеку активнее развлекаться вечером, а мы хотим ему сделать сюрприз. А давай я тебе сделаю сюрприз, любимый, и потащил. А любимому надо вечером этот сюрприз сделать, а утром он, наоборот, хочет быть в спокойном состоянии. Второй момент – это наше окружение. У кого есть люди, которые систематически подводят? Там, Дай денег, ой, отличная ручка сразу, класс. Вот. Дай денег, я отдам в понедельник, причем я в понедельник отдам, настолько это честно звучит, что ты уже в 150 раз даешь, и в 155 раз в понедельник ты не получаешь деньги и все такое. Это очень важный момент. В жизни каждого человека надо находить именно те людей, именно те ситуации, именно те компании, которые дают возможность нам расти. Не тянуться назад, не переживать за то, что опять меня пробросили, опять мне чего-то там не додали и все остальное. Мы не сможем поменять то, что находится вокруг нас. Но мы можем влиять на то, как мы с этим соприкасаемся. То есть, если мы будем выбирать для себя, в наше окружение, именно тех людей и те ситуации, которые нас двигают вперед, вот, например, вы сегодня пришли сюда, вы выбрали ситуацию, которая расширила хоть на какой-то процент ваш кругозор. Вот для кого было сегодня полезно хоть что-то, что вы услышали? О, смотрите. То есть вы провели не время возле телевизора или э, делая все то же самое, что вы делаете обычно в воскресенье. Знаете, такой своеобразный день сурка. Вы пришли, вы узнали что-то новое. Кто-то может сегодня найдет себе нового друга, кто-то может быть как-то определиться немножко больше с предназначением вперед. И что отделяет успешных людей от неуспешных людей, это именно внимание. Почему? Чем более вы внимательны к тому, что происходит вокруг, тем у вас больше есть возможность на это как-то реагировать. Как только вы внимательно относитесь к тому, что происходит, какие есть тенденции, куда движется мир, что говорят люди, что говорят успешные люди, что говорят неуспешные люди. Тем самым вы умеете концентрировать свое внимание на тех вещах, которые завтра дадут возможность вам делать правильные выборы. Правильную выбирать для себя компанию для работы, компанию для развития. И э, все, что мы делаем, чем больше мы будем внимательны к этому, тем больше у нас шансов сделать что-то интересное и увидеть то, что другие не видят, потому что они невнимательны. Сейчас в мире есть огромная проблема, она называется функциональная безграмотность. Что такое функциональная безграмотность? Это люди за счет того, что не умеют фокусировать свое внимание, мы не читаем длинные тексты. Вот как только ссылка на длинный текст в Facebook, 2-3 строчки, все, next, next, next. Поэтому мы не читаем, мы не вовлекаемся, мы не умеем работать с цифрами. Есть огромное количество людей, э, огромное количество, прошу прощения, ситуаций, в которой именно из-за отсутствия внимания мы теряем возможность. В одном из британских университетов проводили исследования, и в этом исследовании мы посмотрели, какие люди чаще всего выигрывают в лотерею, выигрывают разные э, бонусы, кому, в общем, больше везет. И как оказалось, нету какого-то специального там, э, божества, которое отвечает за все эти вещи. Э, в основном везет тем людям, которые более внимательны. То есть те люди, которые способны до конца прочитать э, какое-то предложение и в конце или в середине поймать, что в этом предложении есть акция. Там, заполните что-то, получите это сделайте это и у вас будет вот это. Чем более внимательно люди относятся к тому, что они читают, пишут, видят, тем больше у них шансов что-то интересное поймать, что-то выиграть, быть более бдительным. Бдительность ⁇ это тоже очень важный момент. И что касается того, где мы находимся, где мы живем, чем мы занимаемся. Есть прекрасный автор, который написал не менее прекрасную книгу, что называется книга ⁇ Договориться можно обо всем ⁇ Автор э, записал его имя, Гевин Кеннеди. Я фамилию помню, потому что как президент, а имя ⁇ проблема. Гевин Кеннеди, договориться можно обо всем. Если кто-то увлекается продажами или хочет как-то связать свою жизнь с этим, эта книга просто настольная, просто легко читается на одном дыхании раз изложено главами, можно читать с любой главы, все очень круто. Так вот, там была э, интересная сделана м, такой срез, значит, двух продавцов обуви отправили на необитаемый остров продавать обувь. И э, через какое-то время два этих продавца вернулись в компанию, и первый сказал, э, ребята, у нас никаких шансов нету, мы там ничего не продадим, они все ходят босиком. Второй приехал и сказал, это супер! Они все ходят по сего. Наш рынок это просто целый остров. Поэтому все зависит от того, насколько мы смотрим э, и насколько мы сами умеем выстраивать свое отношение к ситуации. А вот предыдущие спикеры э, сказали э, многие одно и то же с разных сторон, что мы сейчас находимся в интересном времени, где э, идут большие перемены. Поскольку на Украине сейчас, на мой взгляд, работает ситуация отложенного потенциала, то есть очень долгое время на Украине ничего не происходило. Но потенциал у украинских и айтишников, и людей, которые связаны с какими-то творческими проектами, с творческими инициативами, он настолько накоплен, что сейчас он как резинка выстреливает, и у нас есть возможность быть в локомотиве этого движения абсолютно мы не ограничены ничем. Я не буду категоричен, как предыдущий спикер, если вы хотите ехать за границу, едьте, учитесь, смотрите, потому что они уже очень много сделали. Но реализовывать это все намного важнее, на мой взгляд, с точки зрения нашей жизненной задач, именно там, где мы родились. Почему? Потому что у нас есть здесь младшие братья, младшие сестры, и мы здесь мы можем дать возможность следующим поколениям стать, э, получить вот те инструменты, которые мы с вами можем взять в разных местах, но реализовать их именно здесь. И тогда э, то, что будет происходить вокруг нас, оно будет давать возможность нам с радостью, с улыбкой смотреть вперед. И, в общем-то, ну, наверное, мой посыл это развивайтесь, реализуйте, и нету никаких... Ограничений. Что... Все в наших руках, мы сами режиссеры своих успехов или провалов. Но...